Вечір у ефірі 34-го телеканалу. Програма Погляд. Сьогодні наш гість начальник придніпровської залізниці Олександр Момот. Момот Олександр Іванович. Родился 12 июня 1956 года в Днепропетровске. В 1978 году закончил Днепропетровский институт инженеров железнодорожного транспорта. Трудовой путь начал с инженера-технолога локомотивного депо «Запорожье-2» при Днепровской железной дороге. До 1990 года занимал ответственные должности в локомотивном депо «Запорожье-2» и вагонном депо «Запорожье-Левое». С 1990 по 2000 год занимал должности начальника службы вагонного хозяйства, локомотивного хозяйства, заместителя, а затем первого заместителя начальника Приднепровской железной дороги. В 2000 году работал начальником Донецкой железной дороги, потом был назначен заместителем министра транспорта Украины. С 2001 по 2005 год начальник Приднепровской железной дороги. В 2006 году помощник генерального директора Укрзалезныти. С 2007 по 2010 год директор государственного предприятия Украинский государственный центр транспортного сервиса «Лиски». С апреля 2010 года начальник Приднепровской железной дороги. Приветствую вас, Александр Иванович, в нашей студии. Вы неоднократный гость нашей программы. Мы с вами говорили и о перспективах развития железной дороги, и о экологических проблемах Днепра. Сегодня я вам предлагаю поговорить прежде всего о вашей деятельности как депутата областного совета. Какие цели вы ставили перед собой, когда шли в совет? Добрый вечер в студии, добрый вечер телезрителям. Я уже второй раз избираюсь в областной совет по округу э, от города Синельниково. Я ставил для себя единственную цель. Это город, где компактно живут железнодорожники. Это город, где люди либо работают у нас, либо являются членами семей железнодорожников. Там много наших ветеранов. Нам не все равно, в каких условиях они живут, нам не все равно, в каких условиях учатся их дети, по каким тротуарам, дорогам они ходят и так далее. То, что э, называется уровнем жизни, комфортом жизни, условиями жизни. Что удалось сделать? Чем вам есть гордиться, как, прежде всего, депутату от этого округа областного совета? Института? Города, небольшие города типа Синельникова, это, конечно, города, малые города с большим ворохом проблем. И инфраструктурных, и массой других проблем. Там плохо с отоплением, плохо с водой, не развита дорожная инфраструктура, здания, сооружения, путепроводы. Все это на грани сроков эксплуатации. И вот я должен ну, не без гордости сказать, что не удалось заинтересовать областную власть. Я должен поблагодарить губернатора области Александра Юрьевича Вилкула, я вам скажу, и жителей. И, и я должен это отметить, что губернатор за два с половиной года после выборов 2010 -го года был в Синельнику трижды. Мы решали сложнейшие вопросы. Восстановили путепровод, подремонтировали дороги. Сейчас колоссальную задачу мы должны решить. Это восстановление нормального водоснабжения в Синельниково. Конечно, парадокс. Рядом канал и водозабор Днепр-Западный Донбасс, а Синельникова половина города без воды. Очень много решили вопросов по теплоснабжению э, города, по освещению, по вывозу мусора. Даже элементарные вопросы. Раньше город зимой не чистился от снега. Сейчас и эта проблема решена. И я рад, что мы нашли понимание с депутатским корпусом городского совета Синельникова, с руководством горсовета. Горсовет там, кстати, и возглавляет наш бывший работник, ну, бывших железнодорожников мы считаем, не бывает начальник вагонного депо Зражевский. Я, я считаю, что нам удалось немало, и мы на правильном пути, мы будем двигаться дальше для того, чтобы жизнь людей становилась комфортнее и лучше уже сейчас, а не в далекой перспективе. Как часто вы встречаетесь со своими избирателями и а, общаясь с ним, вот можете ли сделать вывод, какие их проблемы сейчас наиболее волнуют? Я постоянно встречаюсь и со своими избирателями в своем избирательном округе, и сейчас у меня очень много встреч происходит в Жовтневом, Кировском районе, в Самарском районе города Днепропетровска. В общем, то круг проблем можно свести к трем основным блокам. Жилищно-коммунальное хозяйство ⁇ это состояние жилого фонда, систем отопления, водоснабжения, канализации, отчасти энергоснабжения, тут чуть лучше обстоят дела. Вопросы экологии, ну это если очень... Объемно сказать. Вопросы питьевой воды, вопросы состояния воздуха, вопросы состояния зеленых насаждений и состояния особенно деревьев, которым по 40-50 лет. Ну и вопрос развития транспортной инфраструктуры Днепропетровска. Все-таки метрополитена не достает Днепропетровску. Город загружен маршрутными э, такси, и вот эта архиважная задача построить за 4 года вторую очередь метрополитена, я вижу ее ну, в числе трех главных приоритетов – ЖКХ, э, экология, транспорт. Вы также являетесь членом депутатской комиссии Областного Совета по вопросам благоустройства, транспорта и связи. Вот в этих сферах вам с коллегами что удалось конкретно уже сделать и какие... Я думаю, острые Днепропетровчане проблемы остались? все прочувствовали о том, что наша комиссия не бездействовала. Мы поддержали усилия областной власти, усилия губернатора и Днепропетровская область получила уже первую очередь объездной дороги между Криворожской и Запорожской трассой. Это 18 километровый участок идет сейчас строительство второго участка между Запорожской трассой и Южным мостом, самим Южным мостом и переходом на левый берег Днепропетровска. Это колоссальная объемная задача, которая позволит э, решить не только состояние транспортное э, движение, трафика по городу Днепропетровску. Ну и колоссальная экологическая проблема, которая, когда мы построим полностью, завершим и э, с Кайдакского моста, эстакадой и выходом на Криворожскую трассу, мы выведем из города 20 тысяч грузовых автомобилей в сутки. Это колоссальная экологическая проблема. Это выбросы двигателей внутреннего сгорания, это то, что просто уничтожает население города Днепропетровска. Ну и с другой стороны, сохраннее будут дороги, легче будет проезд для общественного транспорта, для индивидуального транспорта жителей Днепропетровска. Я думаю, что в этом направлении наша комиссия ну, Поработала плодотворно. А что касается вот проблем, возвращаясь к проблемам маленьких городов, того же Синельникова, депутатам от округа этого являетесь в областном совете, что необходимо для того, чтобы решить там вот этот ворох коммунальных проблем, транспортных проблем, вот что там недостает пока? Недостает системной ежедневной работы. Любая проблема, большая, маленькая, Большого или маленького населенного пункта может быть решена. Для этого нужно понимание проблемы, определение приоритетности проблем и желание эти проблемы решить. Тогда находится финансирование, тогда находятся источники, тогда находятся помощники, и задачи удается решать. Но для этого нужны э, две вещи. Самое главное настойчивость и желание. Вот вы депутат уже двух созывов в областном совете. Как вы оцениваете качество нынешнего созыва? Вот есть ли отличия, вот как вам работалось, скажем так, раньше и как работает сейчас? Будем говорить, когда я был в прошлый раз, то это был ну, очень компактный. Во-первых, тогда было 70 депутатов, сейчас в два раза больше. Когда это был сплав опыта, э, профессиональной подготовки и знаний, все с высшим образованиями, практически четвертая часть кандидаты, доктора наук, э, ну, то есть, э, сейчас э, больше молодежи, это с одной стороны, добавляет, ну, так сказать, темпа областному совету молодежь они более продвинутые они более так сказать завязаны на перспективу видят то есть у них может меньше база меньше опыт но так сказать больше стремлений вперед я думаю что областной совет это достаточно хороший сплав молодости и опыта Скажите, вот вы говорите о темпе. Мы видим, как ваши коллеги, депутаты Верховной Рады, они постоянно находятся в постоянных конфликтах ну, из-за партийных соображений. Вот здесь, на местах, вы вот также там активны, есть активная борьба между оппозиционными, скажем так, и провластными фракциями. Такие же страсти вот бурлят в нашем обществе? Ну, я думаю, что все же уровень представительства определяет уровень шоу в областном совете элемента шоу намного меньше здесь больше прикладной практической работы и в нас так сказать политической борьбы э, минимум э, я, я думаю что это один из недостатков обла... верховного, верховного совета о том слишком что заполитизирован когда читаешь программы различных партий они практически один в один повысить заработные платы, улучшить условия жизни, повысить пенсию, улучшить медицину, все-все-все, построить дороги, нету только шоколадных берегов и молочных рек, а так все примерно одинаково. И когда начинается реализация этих программ, оказывается, что они встречают вот такое колоссальное противоречие. Причем при смене власти все повторяется. А в нашем областном совете вот представители оппозиционных, оппозиционных политических сил, которые находятся сейчас в оппозиции, они представлены в комиссиях, скажем так? Безусловно. В и... вашей комиссии есть? Да. Но нет такого противостояния на областном уровне. нет. И это хорошо. Потому что э, в области э, здесь решаться должны вопросы чисто прикладные, чисто вопросы, которые касаются жизни, ну, как говорят, парисичного громадянина. Условия жизни, состояние дорог, освещение дворов вовремя или не вовремя включится отопление и какого качества это отопление. Будет или не будет в эту зиму горячая вода, и не будет ее во скольких домах. Вот чем тут заняты люди. Тут меньше, так сказать, деклараций, меньше политиканства. Это же не политика, это политиканство. А тут больше прикладной работы. Я счастлив, что э, ну, депутаты... Есть разногласия. Я не скажу, что все просто гладко. Но ну, не выливается в такое противостояние, как это происходит в Верховной Сейчас как раз идет работа над бюджетом, областным бюджетом на следующий год. А вот как вы прогнозируете, будут ли выделены деньги на тот же транспорт, на экологию, на те проблемы, о которых мы говорим, что они стоят ну, на экологию? Мы за транспорт остров. знаем. Для метро э, деньги источник финансирования определен. Государство берет кредит у Европейского банка развития и у, уже подписан договор с Европейским банком реконструкции и развития. Тут все понятно. Государственный бюджет будет финансировать строительство второй очереди и третьей очереди объездной дороги. Я, я, я думаю, что нам предстоит серьезная работа в 2013 году именно в области транспорта, развития инфраструктуры, очень серьезная работа. А то, что касается, допустим, того же мелкого ремонта дорог внутриквартальных, не только в областном центре. В областном центре мы видим, что работа ведется. А вот в маленьких городах нашей области? Вы хорошо сказали за внутриквартальные дороги. Вот в Днепропетровске за последних ну, вот два года ну, только тот, кто не хочет увидеть, тот не видит, как изменились дороги. Да, основные магистрали, основные улицы, проспекты, набережная, все сделано прекрасно. Проспект Победы, Запорожское шоссе, дорога на аэропорт. Основные магистрали э, прекрасно. А вот во дворах, конечно, я вот сейчас провожу очень много встреч э, с людьми во дворах именно. Вот проблема внутриквартальных дорог есть, и я считаю, что и мы будем этот вопрос поднимать и э, в областном совете, и на исполкоме городского совета. Я являюсь членом исполкома городского совета Днепропетровского. О том, что э, серьезная проблема внутриквартальной дороги. Это когда мамочка не может с ребенком коляску, когда э, покатить, когда не может дойти до магазина или до аптеки э, пожилой человек, ветеран наш. Ну, то есть это серьезная проблема, социальная проблема. Мы ее уже начали решать. Непростая проблема. И многие проблемы мы развяжем до зимы этого года. Ну, пока условия позволят. Но на следующий год нужно планировать и серьезно заниматься этим. Во второй части нашей программы мы поговорим о ходе выборов в Верховную Раду Украины. Александр Иванович, вы значимо очень и весомая фигура в нашей области. Вы руководите одним из самых крупных предприятий в стране. Вы уважаемый депутат областного совета. Вот вы сейчас идете в Верховную Раду. Не страшно ли потерять вот то, что у вас есть здесь? Статус, авторитет? Вот для чего менять обычно, привычный уже уклад жизни? Сейчас уже нет. Три месяца назад, когда я принимал непростое решение, всякие мысли меня посещали, но... Э я и с помощью своих коллег, с помощью своей семьи, и, и в первую очередь при поддержке своей супруги Светланы э, принял это решение. Я иду в Верховный Совет. Я, в общем-то, состоявшийся человек. Я, вы в анонсе сказали, что я прошел все должности профессиональные, был и заместителем министра, возглавляю одно из крупнейших предприятий Украины. То есть я родил сына, посадил дерево и построил дом. Все это у меня есть. Я хочу, чтобы моя мать, ей 81 год, пусть она живет еще, ну, сколько, сколько ей сверху отпущено, мы молимся об этом. Я хочу, чтобы она увидела, что страна меняется. Что э, человек с его ежедневными проблемами выходит на первое место. Не проценты, не километры, не тонны не миллиарды с миллионами, а человек. Я хочу, чтобы мои внуки, у меня их уже трое, когда они выросли, они жили в такой стране, где человек – это ценность. Вот я хочу побороться за это и не пожалею для этого ни знаний своих, ни опыта, ни сил. Как вы считаете, какие перспективы, новые перспективы перед вами откроет Верховная Рада Украины, в частности, для отстаивания интереса своего округа? Ну, Понятно, Верховный Совет – это место, где создаются, пишутся правила игры для страны. И мы туда идем серьезной командой. Днепропетровск будет представлять, я надеюсь, пятеро сильных кандидатов, которые будут ну, в хорошем понимании этого слова отстаивать интересы горожан города Днепропетровска. Мы должны восстановить былую славу Днепропетровска, как э, города трудолюбивых, интеллигентных, интеллектуальных людей с развитой промышленностью, культурой, с глубокими культурными традициями, образовательными традициями. Это город студенчества, где много э, высших учебных заведений, где молодежь, ну, серьезный сегмент населения города. Вот над этим нужно работать. А как вы считаете, как вернуть доверие к депутатам у простых людей? Ведь уже прошла не одна выборная кампания, много было обещаний, много, к сожалению, было людей, которые не сдержали свои обещания, и статус депутата он немножко такой вот уже неоднозначный. Люди не совсем доверяют. Как вы считаете, как вернуть доверие? Людей? Давайте начнем со статуса. Депутат это в первую очередь не статус. Это не флажок и значок на лацкане, это не красивое удостоверение или что-то еще. Это огромная ответственность перед людьми, которые тебе поверили, которые за тебя проголосовали и понадеялись. Метод поддержать свое реноме и, так сказать, свое лицо существует один, другого не придумали. Выполнять... То, что обещаешь. Как важна личность при этом депутата? Как не стать просто статистом, там, человеком, который ну, не самостоятельный? Ну, я вам скажу, что я к своему решению, я шел долго. Я шел через годы профессионального роста. У вас был, допустим, опыт общения и с министрами, то есть вы были замминистром. У вас колоссальный опыт. А как вот другим, которые вот без опыта, ну, у как У меня вот не вообще... только с министрами, у меня и с президентами, и с премьерами, и с президентами других государств, так сказать, опыт есть. Понятно, что человеку с таким опытом ну, гораздо легче, это ну, очевидно, чем тому, кто будет начинать, так сказать, с чистого листа. Дело в том, что ну, вся моя жизнь это подготовка к сегодняшнему, так сказать, этапу, новому этапу э, в моей жизни. Я шел к этому, ну, считайте всю свою профессиональную жизнь, и только вот сейчас я созрел на этот шаг. Э, я от него уже отступать не собираюсь и буду бороться за Днепропетровчан, за своих избирателей э, для того, чтобы те вопросы, которые на повестке дня стоят, их решать. Определять приоритеты, определять в первую очередь, что больше всего угнетает, мешает жить людям, для того, чтобы определив э, приоритеты, строить планы, строить перспективы и эти вопросы решать вместе с жителями Днепропетровска. Сейчас многие эксперты наблюдают, что в гонке, предвыборной гонке, зачастую участвуют не программы, соревнуются не программы и кандидаты, а соревнуются политтехнологии. Вот как вы считаете, как простому гражданину определить, где навязаны там, скажем, медиа-образ а, и а, пиар технологии, а где действительно чело реальный человек, который может решать реальные проблемы? Я не скажу ничего нового. Просто избиратель должен смотреть, где, где тянется шлейф обещаний, а где-то тянется шлейф добрых дел. Вот надо разглядеть это и голосовать за тех людей. Поддерживать тех, которые уже сегодня знают, умеют и делают. Ваша собственная рекламная кампания, предвыборная, очень отличается от других кандидатов. У вас практически нет роликов, бигбордов и так далее. Но есть бигборды, которые запомнились всем. И там написано, что можно сделать с помощью Момота. Так что можно сделать с помощью Момота? Ну, я не волшебник, я только учусь. Я вам скажу, что мое твердое убеждение что самая точная социология, самая точная система получения информации и э, оценки ценностей – это при встрече с людьми. Поэтому 95% моей предвыборной работы сосредоточено на встречах, причем на встречах не в аудиториях, не на заводах, не на предприятиях, а во дворах, там, где люди живут, где они каждый день сталкиваются с какими-то сложностями, трудностями. То есть я живу той жизнью, которой живут мои избиратели. Мы вместе пытаемся э, что-то решить сегодня, э, что-то планировать на перспективу. Какие наказы вам дают ваши избиратели? Вот я, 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 бы сказал, что в их наказах меньше всего политики. У них преобладает чистый прагматизм. И ну, таких три основных, я вижу, блока вопросов, которыми я, кстати, максимальное время и занимаюсь. Это жилищно-коммунальное хозяйство, это транспорт и это экология. Мне очень радует то, что жители Днепропетровска приходят к пониманию того, что у нас великий дар Божий, река прекрасная Днепр. И наша задача не уничтожить этот великий дар Божий, а чтобы она из, ну, будем говорить, не в лучшем виде протекающей реки превратилась в некогда знаменитый, красивый, чистый Днепр. И мы вместе с жителями уже делаем первые шаги для того, чтобы Днепр, его берега стали чистыми, доступными и стали местом отдыха горожан. Они источником угрозы и опасности для жизни и здоровья. У нас осталась буквально минута, последний вопрос. Как вы считаете, на что нужно ориентироваться людям в день голосования? Ориентироваться на практиков, на тех, кто, у кого слово соседствует с делом, с конкретным делом, э, которые видно, которые осязаемы, которые ощутимы. Только так можно э, отличить. Лож от правди, зерно от кожури. Я вас благодарю за розговор. Час нашого ефіру добіг кінця. Нагадую, гостем на програму був начальник Придніпровської залізниці Олександр Момот. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому телеканалі ще багато цікавого. Тож не перемикайте, залишайтеся з 34 четвертим.